Прокуратура Козловского района направила в суд уголовное дело по факту причинения смерти по неосторожности. Прокуратура Козловского района утвердила обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 52-летнего местного жителя. Он обвиняется в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьи 109 УК РФ «Причинение смерти по неосторожности». По версии следствия, мужчина в один из дней с середины февраля 2020 года, находясь в коридоре подъезда многоквартирного дома в городе Козловка, учинил ссору со своей знакомой, в ходе чего оттолкнул ее. В результате его действий женщина потеряла равновесие, не удержавшись на ногах, упала и ударилась об кирпичную стену подъезда, получив травму головы, несовместимую с жизнью. Предварительное следствие по делу проведено Следственным управлением Следственного комитета России по Чувашской республике. Материалы уголовного дела для рассмотрения направлены в прокуратуру и в Козловский районный суд. Направлено в суд уголовное дело по факту незаконного пресечения государственной границы Российской Федерации. Прокуратурой Чувашской республики утверждено обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 22-летнего жителя сопредельного государства, который обвиняется в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 322 УК РФ «Незаконное пресечение государственной границы Российской Федерации». По версии следствия, молодой человек в связи с неоднократным нарушением режима пребывания в Российской Федерации был привлечен к административной ответственности в виде принудительного выдворения за пределы Российской Федерации. Органами миграционного учета в отношении данного лица принято решение о запрещении въезда в страну в течение 10 лет со дня его административного выдворения, о чем обвиняемый был уведомлен. Несмотря на это, обвиняемый в апреле 2018 года вновь, вне пункта пропуска, преодолев вброд участок реки, незаконно пересек границы России. После этого на попутном транспорте он проследовал в Московскую область, где в последующем был и задержан сотрудниками полиции. Материалы уголовного дела направлены в прокуратуру в Донецкий городской суд Ростовской области для рассмотрения по существу. Отмечаем, что обвиняемому грозит уголовное наказание вплоть до 4 лет лишения свободы. В Яльчикском районе прокуратурой выявлен факт реализации алкогольной продукции с нарушением установленных требований. Прокуратура Яльчикского района совместно ОБЭП МО МВД России Комсомольский на основании коллективного обращения местных жителей проведена проверка соблюдения законодательства в сфере реализации алкогольной продукции в магазине «Фламинго», арендованного индивидуальным предпринимателем. По результатам проверки выявлены факты продажи индивидуальным предпринимателям алкогольной пивной продукции с истекшим сроком годности, а также отсутствие товаросопроводительной документации на реализуемую пивную продукцию, подтверждающую соответствие пищевой продукции требованиям технических регламентов и содержащую сведения о прослеживаемости товара. В отношении индивидуального предпринимателя прокуратурой и района возбуждено 2 административных дела по части 2 статьи 14.43 и статьи 14.45 КоАП РФ. Материалы проверки направлены на рассмотрение в арбитражный суд Чувашской республики и в Роспотребнадзор. Вынесен приговор по факту мошеннических действий в особо крупном размере при строительстве многофункционального здания в городе Чебоксары. Московский районный суд города Чебоксары вынес приговор по уголовному делу в отношении 46-летней местной жительницы. Она признана виновной в совершении 4 преступлений, предусмотренных частью 4 статьи 159 Уголовного кодекса Российской Федерации. Суд установил, что с апреля 2014 года женщина под предлогом строительства многофункционального здания площадью более 4000 квадратных метров в северо-западном районе города Чебоксары получила от граждан и предпринимателей в качестве займов более 60 миллионов рублей. Денежные средства она использовала в личных целях, не связанных со строительством объекта. При этом строительство здания до настоящего времени не завершено. Денежные средства потерпевшим не возвращены. Суд с учетом позиции государственного обвинителя назначил осужденной наказание в виде 6 лет лишения свободы с отбыванием исправительной колонии общего режима. На имущество осужденной, в том числе объект незавершенного строительства, был наложен арест. Приговор в законную силу не вступил. Преподавателя Республиканского высшего учебного заведения будут судить за взятку. Прокуратура Московского района города Чебоксары утвердила обвинительное заключение по уголовному делу в отношении 66-летнего жителя города Чебоксары, являющегося доцентром кафедры фармакология, клиническая фармакология и биохимия Чувашского государственного университета имени Ульянова. Он обвиняется в совершении 2 преступлений, предусмотренных частью 2 статьи 290 Уголовного кодекса Российской Федерации. По версии следствия, в один из дней середины июня 2018 года обвиняемый получил через посредника взятку в сумме 40 тысяч рублей за сдачу студенткой медицинского факультета экзамена по дисциплине фармакология. Также обвиняемый в мае 2019 года частями получил от другой студентки медицинского факультета через посредника взятку за отработку пропущенных тем, погашение академической задолженности и сдачу экзамена по дисциплине фармакология в размере 30 тысяч рублей. Предварительное следствие по делу проведено Следственным комитетом России по Чувашской республике. Материалы уголовного дела направлены прокуратурой для рассмотрения в суд. За совершение данных преступлений лицу
лицу грозит уголовное наказание вплоть до 6 лет лишения свободы со штрафом в размере до 30-кратной суммы взятки с лишением права занимать определенные должности и заниматься определенной деятельностью до 3 лет. Житель Красноармейского района осужден за неуплату средств на содержание ребенка. Прокуратурой Красноармейского района поддержаны государственное обвинение по уголовному делу в отношении 41-летнего местного жителя. Он обвиняется в совершении преступления, предусмотренного частью 1 статьи 157 Уголовного кодекса Российской Федерации. Установлено, что на основании судебного решения на подсудимого возложена обязанность по уплате алиментов на содержание несовершеннолетних детей. Вместе с тем, несмотря на неоднократные предупреждения, в течение длительного времени алименты им не выплачивались. Подсудимый каких-либо действенных мер по погашению задолженности не принимал. Официально на работу не трудоустраивался. При этом объективных причин для этого, в том числе по состоянию здоровья, не имел. Общая сумма задолженности по алиментам составила более 320 тысяч рублей. Суд согласился с позицией государственного обвинителя, признал подсудимого виновным в совершении инкриминируемого преступления и назначил ему наказание в виде исправительных работ сроком 5 месяцев с удержанием в 15% доход государства. Приговор суда не вступил в законную силу. Информация предоставлена пресс-службой прокуратуры Чувашской Республики.